Друзья, мой розовый лес расскажет о себе все сам. Я даже не знаю, будет ли шанс у меня что-то добавить. Мне очень трудно сдерживать свои эмоции, и поэтому моя камера иногда дергается, вы уж меня извините. На голубой глади лесного озера распустились розовые лотосы, розовые лилии. Как это прекрасно и мило! А здесь лопух развернул свои зонтики. А под ними, наверное, кто-то укрывается, тот, который ищет прохладу. В этом году провинции Бельгии договорились между собой, что косить траву в мае месяце не будут. Пусть травка растет, цветет, и пчелки радуются, потому что пчелок подсчитано, что стало меньше. Вот решили сделать такую акцию. На территории этого розового леса несколько озер, и они как бы перетекают из одного в другое. Плакучая ива опускает свои ветки до самой воды. И с нее стекают капельки утренней росы. Кап-кап. Кап-кап и прямо в воду. Понаблюдала за одной птичкой, которая похожа на ватер гунчис, но у нее
белая юбочка, красный клюв и красный гребешок. Очень красивая птичка. Понравилась ли вам прогулка со мной? Если да, то я буду очень рада.